Твердые и жидкие лекарственные формы. Существенной разницы в данной ситуации нет, существенной разницы. Обе формы, и жидкая, и таблетированная растительных препаратов, они в целом обладают одинаковым набором фармакологических эффектов. Но дело в том, что экстракты некоторых растений, они активны лишь только в жидкой форме, и использование их в твердой форме просто невозможно. Другие растительные компоненты, они наоборот, могут только использоваться в сухом виде. Возьмем, например, плющ. Вот это растение теряет свои фармакологические эффекты, теряет свои свойства при применении в сухом виде и не может быть произведен в виде таблеток в твердой форме. Поэтому все плющ содержащие фитопрепараты, растительные препараты, они представлены в жидких формах, и в этом есть тоже несомненный плюс. Но, с другой стороны, есть еще такая вещь, как индивидуальные предпочтения наших пациентов. Да? Есть люди, которые с удовольствием, с доверием, с позитивным настроением относятся к применению сиропов. В педиатрической практике чаще все-таки и проще убедить ребенка выпить энное количество капелек лекарственного средства, чем проглотить таблетку. А есть люди, которые, может быть, чаще это среди взрослых, которые не так любят использовать сиропы, жидкие лекарственные формы, которым проще вылустить таблетки из конволютки и выпить, и дальше функционировать, бежать, работать, или лечиться, отдыхать в таком плане. И здесь есть и те, есть и другие формы, они применимы как к одному контингенту пациентов, так и в другом контингенте пациентов. Хороший, например, пример сочетания твердой лекарственной формы — это сочетание тимьяна и первоцвета. Достаточно эффективная, хорошая комбинация.